Пас! Нормально. Ты молодец. Ну там толпа, вы присосались. Куда там куча-то? Давай, Паш, ты сам смотри. Там куча стоит. Мне метра 3 выйдут люди. Блять, ебаное солнце. Удар! Красавец! Отлично, Димон, сразу! Нормально. Сильнее тут. Ноги! Держи! Сзади. Центр отдаст. Молодцы! Держать, ребят! Центр закройте! Нормально, Лёх. Давай, Димон. Давай, Тём, бей! Артём, проби. Давай, Тёму проби. О, нам сейчас штрафной слушай. Тём, не забьёшь. Всё. Ворота подстрахуйте там. Блядь, Молодец! назад быстрее! Забивай, забивай, сходи! Нормально! Взяли вот эту. Ладно, игроков взяли на центр, трое. Закройте, хорошо, Серега. С тобой. Справа открыт. Давай, Димон! Серег, бери, Серег, бери. Давай, Димон, блядь, как-нибудь! С ударом. Хорошо. Дай наверх. Дай наверх. Убивай, Димон! Давай, осталось. Играем, не сбил. Того, Центр закройте, Пробивай! Да пробивай, Ра! Центр. Пробуй. Хорошо. Нормально. Быстрее, назад. Игрочков разобрали. Серег там стоял. Центр двое. Дим! На него! Дим, переведи! Бля, Дим! Нормально, Страхуй. Давай. Справа открыт. Вот, пробивай, Ра. Сюда, брат. Нормально. Быстрее, штангу. Игрочков, справа, возьмите. Серединку! Быстрее. Быстрее, мяч взять. Рисуйте, ребят, нормально Слева возьмите. Центр назад. Ай, бля, Сильвер, извини. Твою мать. Ну бил бы сам уже. Куда ты загоняешь-то по штангу? Судья, замена. Дай судья.